Звідси вода выливается и течет вздовж двох будинків. Постепенно она уже засорилось, уже у нас лет пять, мы все время вот этот вот водоканал у нас уже заявки не берет, их там трясет уже, как мы вызываем это постоянно. Просачивались воды сточные, теплосумы, теплоэнерго. Подмывала, ну, в общем, воды туда просачивались к трубам отопления. И они, чтобы себя обезопасить, года два назад разрыли вот эту вот несанкционированную ну, яму, в общем, котлован. Так, и э, вроде как закрыли досками, они говорили, где-то миксер бетона туда влили. Лично я звонила и в службу, и водоканал, и инспекция по благоустрою, и служба 080. Кругом беру заявки, а возле не там. Сюда с такого не было раньше. Не было. Ну, забылся колодец, вызвал и коллектор, прочистил аварийка и все. Теперь без конца оттуда начинает течь І в підвал же пално у підвалі. Що там дістається? Було до самої ступені вода. А в людей погреба, Там же і картофелі, і склянки, і банки. Ну самі розумієте, що таке. Зараз вода у підвалі зійшла і ви бачите його стан. Тут же за стіною розташована електрощитова. Безконечно це затоплення, безконечна вонь. І це ж не перший раз, це ми перший раз. Поки ми розмовляли з мешканцями, у двір приїхала аварійка водоканалу. И каждый старается кидать влажные салфетки, хотя каждый человек знает дети, что влажные салфетки, не растворяются в воде. Он уже забивает, вот так, а что мы сделаем? Мы сюда ездим чуть ли не каждый день. И шкурка от картошка, помидоры, яблоки кидают. Кидают все. А только водоканал виноват, что она забивает. А сейчас приедет еще одна машина. А какая? Ну вот такая же машина, бригада приедет. Тому, що шлан, зараз проволоками, інструментами. Так виглядає подвір'я будинків після прочистки. Наскільки вона результативна і чи не підніметься вода знову, ми розкажемо у наступних випусках. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко на часі новини.